Также вот тут подход, uh -huh. а там с горы выкопана яма круглая такая, кирпичом обложена. фин значит, и отверстия были. Uh -huh. Здесь это топка была. Топка. Топка. И вот Они и... Они загружали было. туда изделие полное, да? Ага, надо да, да. И потом... Около двухсот штук закладывали. Изделий? а всякого размера. Молотилки, крынки, корчашки, пикульки. Ну, вот эти вот и... Uh -huh на свете. А топили они какими дровами? А дрова в валежник все возил дед на корове с топольника. И топольник, Любые, сучки, да? подбирал от и до, да, что можно было. Заготовлено было дров у них до 100 кубометров. А сколько времени длился у них обжиг? Вот обжигали? Неделю, наверное, так вот. Неделю они обжигали. Да, То да, топили, да. топили, топили, да, топили, топили. Да, да, топили. да, да, да. А потом постепенно остывала, да? Остывала постепенно, ну, такая жарина там, да и посуда красная, огненная. Они после обжига больше никак не обрабатывали ее? Нет. Ни в сыворотке не обрабатывали? Не, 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 нет, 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 нет. Вытаскивают, а там уже очередь слепых, кривых, рамы на коровах, на быках, инвалиды все с гармошками поют и пляшут, и пьют ждут продукции да ли? да да а вот еще вопрос они же получается обжигали дважды изделия если они покрывали стеклом нет то нет, нет. Они... перед посадкой обделывают не обожженные и... Да? да и садят и тогда уже сразу Верно. Да, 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 да. понятно